Крепление панелей на стену мы делаем по 6 отверстиям по периметру панели. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Два центральных отверстия предназначены для потолочного крепежа. Это вот такие анкера, они используются на потолке в целях противопожарной безопасности. Кроме крепления на вот эти крепежи, мы также используем небольшие саморезы ГВЛ для соединения ребер панели. Thank you.